Всем привет, меня зовут Илона, и вы на канале Илона Таро. Огромная благодарность тем, кто подписывается на мой канал, ставит лайк под понравившееся видео и оставляет свой комментарий. Я на самом деле очень благодарна и признательна. А сегодня у нас интересный старинный русский расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что судьбу решает. И мы будем работать в 3 вариантах, 3 колоды. Колода Таро Иллюмината, колода Безумной Луны и колода Ночное Солнце. Выбирайте понравившийся вам вариант. Сегодня у нас такой вот инсайт в стиле In Black. Я надеюсь, вам нравится такой вариант оформления. Ну что ж, первый, второй, третий вариант. Кто не успевает, ставьте на паузу. Мы будем начинать. Внизу под описанием видео обязательно будет тайм-код. Итак, единички, я вас приветствую. Настройтесь на расклад, расслабьтесь, улыбнитесь себе. И мы будем начинать. Для начала потасуем колоду. И поищем сигнификатор. В данном случае. Девчонки, что происходит? Почему вы злитесь? Что за разбитое какое-то состояние удручения и разбитости? А ну-ка, переставайте, давайте настраивайтесь на расклад. Позитивненько, добродушненько. Расслабьтесь, я вас прошу, потому что что-то вы там нервничаете сейчас. Не нужно нервничать. Итак, сейчас мы будем искать императрицу, потому что это вы, мои хорошие. Императрицу как сигнификатор данного расклада. Ну вот, она вышла, наша императрица. Ну, что-то вы находитесь в Луне. В Луне. По той причине, что король кубков ведет себя как дурачок. Как-то слишком легко. И он завел вас в Луну, в переживание. Это то, что было, предшествовало. Но на сегодняшний момент вы королева мечей по отношению к этому человеку. Вы холодны. Хотя внутри теплятся чувства. Итак, мои любимки, это вы. Итак, что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит, что удивит? Что дверь открывает, что помогает? И что судьбу решает, всю масть перекрывает. Итак, что стучит? Что происходит сейчас, на сегодняшний день, либо в ближайшее будущее в вашей жизни? Вы, мои хорошие, сейчас заняты материальной сферой.
сферой здоровья, сферой детей, сферой своего быта, сферой творчества и развития себя. Вы находитесь на коне, с вами рядышком аркан Колесница. Вы устремлены в будущее, устремлены в прорыв. Вы сейчас активно занимаетесь своей непосредственной жизнью. А все, что касается сферы чувственных отношений, вы пока оставили в сторонку. Вы приуныли немножко и не видите шанса как-то на эти отношения. Сейчас, на сегодняшний день, вас больше интересует материальная сфера. Совершенно верно. Вы хотите сохранить то, что вы имеете, удержать, сберечь. Вас устраивает зону комфорта, и вы не хотите уходить в пятерку пентаклей, в пятерку нищеты. И сейчас для вас это главный аспект вашей жизни. Почему вы приуныли? Ну, потому что вы чувствуете, что в вашу сторону направлены определенные манипуляции, были либо есть со стороны короля кубков, который вышел рядышком с сигнификатором вашим. И вам это не нравится. Вы не настроены на такие отношения. Как вы чувствуете себя в королеве пентаклей? По справедливости, прекрасно себя чувствуете. Вы чувствуете себя на своем месте, гармонично. То есть это та сфера, которая вам нужна сейчас. Сфера стабильности, сфера спокойствия, сфера уверенности в завтрашнем дне. По справедливости вы чувствуете себя сейчас хорошо в ней. Что гремит? Что гремит? То, чего вы не видите, ваше отдаленное будущее. То, что вы сейчас переживаете, негативные эмоции, эмоции разочарования, которые тянутся с прошлого, оно останется в прошлом. Вы сейчас этого не видите и не понимаете. Вы придете к аркану мир, к аркану целостности, гармонии в себе, к аркану понимания, что ваша жизнь полна, что вы имеете все, чего вы заслуживаете, чего вы хотите на самом деле. И вам это принесет успокоение, любовь к себе, бережность к себе, нежное отношение к себе. К этой любви к себе вы придете через понимание, что нужно завершать прежние отношения, нужно становиться на новый этап своей жизни с легкостью, нужно оставлять в прошлом моменты предательства, обиды, деструктива, нужно строить свою жизнь по тройке пентаклей. Для кого-то пройдет, что вы начнете чему-то обучаться. Это может касаться чего угодно, сферы работы, хобби, какое-то ваше увлечение, устраивание своего быта. И в этом вам будет кто-то помогать, помощь со стороны, успешная помощь со стороны. Причем помощь со стороны на длительную перспективу. То есть то, что вы сейчас заложите, в вот этом вот будущем заложите, да, уверенность в себе, успокоение, равноценные отношения, понимание того, что отношения должны быть равноценные, оно вам даст определенное зерно на будущее, в котором вы будете понимать, что самое главное — это ваша внутренняя гармония, внутренняя целостность, и что деструктивные отношения не могут существовать с вашим гармоничным внутренним миром, понимаете? Что нужно выстраивать либо искать такие отношения, которые будут равноценный вклад будет в эти отношения и со стороны мужчины, и со стороны женщины. Что на пороге стоит, что удивит?
Удивит башня с королем Пентаклей. Кем для вас является на сегодняшний день этот человек? С человеком, королем Пентаклей, для многих проиграется это муж, какой-то стабильный партнер на сегодняшний день, с которым вы находите в неопределенных, зависших отношениях. Что удивит? Удивит башня, разрыв, разрушение, трансформация. Либо это переход, либо окончание. Вам будет как-то страшно идти в будущее дальше с этим человеком. По той причине, что вы не будете понимать, лучше вам будет в том будущем, либо лучше без него. Потому что по аркану звезда вы как-то нацелены на что-то более лучшее, более высшее. Возможно, вы другого партнера для себя представляли для жизни, либо надеялись на что-то другое, а надежды как-то не оправдались немножко с королем Пентаклей. Что дверь открывает, что помогает. Ну что вам поможет? Вам поможет аркан Отшельник. Вам нужно будет какое-то время побыть одной, уйти в одиночество. Но это не просто одиночество, это время, когда вы приходите к пониманию чего-то высшего, чего-то более духовного, понимание того, что в данный момент вы проходите определенный кармический урок, потому что карта башня и карта Отшельник говорит об этом. И что самое интересное, вы пройдете этот урок. Урок на ценность себя, урок на понимание того, какие отношения здоровые, грамотные, гармоничные. И вам это поможет справиться с этой ситуацией. Вы придете к принцу кубков. То есть со временем, конечно же, не сразу. Для этого нужно будет определенный период перетерпеть, переждать, переосмыслить, принять, осознать. Но при этом вы будете видеть перспективы для будущего, перспективы для новых отношений, перспективы для своего развития, развития себя как личности на тройку пентаклей и на тройку жезлов, да. Что вы поймете для себя в этом уроке? Либо какой урок вам нужно принять? Какой урок вам нужно принять? Вам нужно будет понять, что отношения, которые были с человеком, предыдущие отношения, на самом деле это отношения очень сильной эмоциональной зависимости. Что это неправильные, токсичные отношения, отношения, которые нас выводят в трансформацию, в переосмысление, что этот деструктив приносит вам только худшее, да, что может принести в жизни. И самое интересное, что я вам хочу сказать, что до тех пор, пока вы не примете вот данный урок, он будет повторяться и повторяться со временем. Следующий и следующий раз только в более худшем, более тяжелом для вас состоянии, более больном состоянии. Вам нужно понять, что у вас будет еще шанс полюбить, найти, встретить человека, но уже не в деструктивных отношениях, в нормальных отношениях. С принцем кубков, да, что вы осознаете? Что вы осознаете? Вы осознаете то, что вам нужно в новых отношениях, вы будете уже выстраивать здоровую семью. Отношения, которые будут вести к правильному взаимопониманию, взаимообмену, взаимообмену правильному, равноценному, равносильному, таким отношениям, при которых вы можете построить здоровую семью. Вот к этому вы придете. Вы уйдете от деструктива, от понимания того, что те отношения, в которых вы пребывали, они деструктивные, они вам не подходят. Они, в принципе, никому не подходят. Так, ну хорошо. Что судьбу решает, все масти закрывают. В этой внутренней борьбе в себе вы придете к тому, что вы будете на коне.
Шестерка жезлов и девятка кубков. Вы поймете, что на самом деле приносит удовольствие вам в жизни. Вы будете удовлетворены результатом того, какую работу вы проделали над собой. И вы будете на коне в первую очередь для самой себя. Вы будете понимать, что вы у себя на самом деле главное в этой жизни. И это правильно, так должно быть. Что нужно уходить от отношений, при которых больно. Что вот этот уход был правильный. Что правильно, что вы поработали над собой. Девятка кубков. В этой любви к себе, в гармоничном отношении к себе и удовлетворении собой и своей жизнью, к вам придет новое отношение. Это император и десятка пентаклей. Вам придет мужчина, с которым вы сможете выстроить свою будущую семью, свои отношения, в котором будет комфорт и защита от мужчины. Так и должно это происходить. Ну что ж, единички, это был ваш расклад. Я надеюсь, вам понравилось. Поставьте лайк, оставьте комментарий. И кто не подписан, подписывайтесь на мой канал. А мы будем переходить к двоечкам. Двоечки, я вас приветствую. Куда это вы спешите? Вы в дороге, едете куда-то? Двоечки, я вас приветствую. Напоминаю, что тема сегодняшнего расклада — это старинный русский расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что судьбу решает. И для начала мы будем искать вас, мои хорошие, императрицу в колоде как сигнификатора. И будем смотреть, какие карты вас окружают. Что ж, ищем. Вот вы, императрица. Императрица, и что мы видим? Как-то вы оборачиваетесь на короля жезлов, который от вас отвернулся. Отвернулся, ушел. Зажегся другой женщиной, увидел королеву пентаклей, ушел к другой. И вы как-то разочарованы, сидите, грустите. Да. Обращаетесь к высшим силам, чтобы дали вам новые чувства, новую любовь. Разочарованы вы в данной ситуации. Сидите, грустите. Шансов с этим мужчиной, который от вас отвернулся, как-то вы не видите на сегодняшний день. Что ж, давайте спрашивать по теме раскладов, задавать вопросы. Что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит, что удивит? Что дверь открывает, что помогает? Что судьбу решает, всю масть перекрывает?
Итак, что стучит? Что происходит на данный момент? Что происходит на данный момент? Я все-таки связываю вот эта королева Пентаклей. Пентаклей вышла вот тут вот возле короля жезлов, да, к которому ушел этот король жезлов. И вот я прицепилась к ней, как это другая женщина. И на сегодняшний момент эта другая женщина, она, что она, ну, в вашей голове, вы понимаете, что она манипулятор, сманипулировала вашим мужчиной, подстроила все так, что сейчас она имеет эту двойку кубков, парность эту с вашим мужчиной. Давайте раскроем подробнее. Зачем она это сделала? Ну, на самом деле, так вот интересно разворачивается. На самом деле, чтобы уйти в будущее с этим человеком, чтобы были перемены в ее жизни, да, она очень ждала, выжидала удобного момента, очень длительный период это происходило, потихонечку делала свой вклад в то, чтобы увести этого мужчину, и наконец-то дождалась. Ну, что она получила с этой двойки кубков? Ну, что она получила? Она получила зависимость какую-то, зависимость, обман. Причем тут присутствует еще какая-то женщина, королева мечей. Ну, ничего хорошего она не получила из этих отношений. Знаете, как говорится, на чужом счастье счастье не построишь. И она не построила счастье. И есть женщина, которую она обманула. И сейчас она находится в определенной зависимости от этой женщины. Женщин, ну, причем надо обманывать, юлить. Очень плохие карты вышли. Луна и дьявол. Мне вообще кажется, что эта дама Пентаклей использовала магию, обратилась к помощи другой, ну, женщины какой-то, да, чтобы сделать магию, увести, обмануть, предать. Не будем углубляться в эту тему, я не очень люблю эти темы, но, в общем, как-то так. Счастье, в общем, не построила на сегодняшний день эта женщина. Но это сейчас происходит в вашей голове. Вы за это думаете и переживаете. Переживаете вы за это? Ну, для вас это просто башня, для вас это разрушение случилось. Да, потому что вы по натуре своей королева кубков, вы чувственная, эмпатичная, нежная, вы интуитивно чувствуете, что эта башня случилась. Ну, то есть это произошло резко. Хотя королева Пентаклей давно готовилась к этому, да. То есть был какой-то определенный период ее подготовки и действий каких-то в этом направлении, чтобы увести мужчину. Но для вас это оказалось внезапным, сокрушительным и на самом деле очень сильно подействовало на вас. Потому что вы у меня девочка королева кубков, нежная на самом деле. Не готовы вы были к этой ситуации. Ну что ж, что гремит? Что гремит, это то, что мы еще не видим, да? Наше ближайшее будущее, либо слегка отдаленное будущее. Ну что гремит? Гремит влюбленные, аркан влюбленные. И вы причем в позиции лидера, в позиции шестерки жезлов. И вы не будете знать, как относиться к этому. Так, аркан влюбленные.
Эта ситуация с уходом вашего мужчины, она все-таки будет тянуться определенный момент, то есть вы будете об этом думать еще долгое время. И тройка мечей, то есть вам достаточно больно эта вся ситуация, вы не будете знать, как это все пережить, переживать, как подстроиться под то, что все разрушилось. Потому что, хотя в этой колоде аркан влюбленные, это непосредственно влюбленный, он не касается как выбор, да, но тут в данном случае показывает как выбор. То есть выбор, сделанный мужчиной подвесил вас в аркан жертвы, в аркан повешенного. И вам очень больно дался этот выбор, вы вот этот меч готовы глотнуть. Для вас это предательство определенное. Если вы раньше были на коне шестеркой жезла, да, то сейчас у вас борьба внутренняя происходит в связи с событиями прошлого. Не сейчас, в ближайшее будущее. То есть и на данный момент, и в ближайшее будущее вы все будете переживать, бедняжки мои, по этому поводу. Ну что ж. Что на пороге стоит, что удивит? А удивит то, что вы найдете в себе силы, найдете в себе энергию. Из королевы чаш, из той девочки, которую обидел данный мужчина, превратится в настоящую королеву жезлов. Сексуальную, эмпатичную, энергичную. Кроме того, вы будете чему-то учиться очень интересному, паш Пентаклей. Какие-то знания определенные будете получать. Я не удивлюсь, если это знания психологии, эзотерики, изучения карты Таро. Вы будете проявлять некую изобретательность в этом. Вы переключите свой мозг с чувственно-эмоциональной сферы на сферу саморазвития, на сферу творчества. Да, вам будет тяжело оставаться, пережевывать свои эмоции, очень тяжело даваться, и поэтому вы переключитесь. Вы захотите сберечь в себе способность любить, способность эмпатировать. Закроете на время какое-то свою королеву кубков. И для вас это будет определенное удивление. Для кого-то проиграется, что этот период трансформации вас вытолкнул на определенные какие-то интересные пути жизни, изучение чего-то сверхъестественного, да. Вы захотите изучить причину, почему все так случилось. Почему, каким образом то, что вы любили, то, что вы имели, от вас отвернулось. Почему он выбрал другую, да. Да, почему ваш король кубков в непонятку упал? Почему ваш король кубков дал вам полное непонимание, что происходит в этой жизни? И для этого вы внедритесь в какие-то знания определенные и будете изучать их. И они дадут вам понимание того, что происходит, для чего и почему, и к чему вам надо двигаться, самое интересное. Что дверь открывает, что помогает. А помогают вам высшие силы. Помогает вам семья, то окружение, в котором вы находитесь. Вы поймете, что вам поможет то, что самые близкие люди на самом деле самые дорогие, которые дают вам заботу и поддержку. Помогает вам король мечей. Ваша способность, когда надо взбунтоваться, когда надо поконфликтовать, когда нужно решить что-то, то, что вам нужно. Также карта Иерофанта, да. Смотрели, что вы шли каким-то знаниям. Карта Иерофанта — это духовные знания, это карта лидерства. Поможет вам то, что вы придете уже от изучения к профессионализму, да, к человеку, который уже сам будет учить других, рассказывать или помогать. Это вам поможет, это вас вытянет. А возможно, та ситуация, которая случилась с тем человеком, вас вытолкнула к этому. Потому что к таким вещам приходят через сильные трансформации, да.
зачастую. Семья вам дает надежду. Рыцарь мечей дает вам колесницу, дает вам стимул двигаться вперед к своему успеху, к своим свершениям. Несмотря ни на что, несмотря ни на боль, ни на разочарование, ни на какие-то обиды, вы идете к своей звезде, вы летите на колеснице. Это вам будет помогать. Что судьбу решает, всю масть перекрывает. А судьбу решает новая влюбленность, новое увлечение с королем кубков, с которым вы будете строить какие-то цели, свои планы на будущее. Будете выходить из восьмерки мечей, из своих внутренних ограничений после всех обид, которые у вас случились. Вы увидите шанс, что можно любить снова, что можно открываться другому человеку новому. В определенной легкости в новых отношениях вы найдете себя. В эти отношения вы уже будете заходить целостной натурой, арканом мир. Вот когда вы трансформируетесь, перемелите в себе обиды, разочарования, когда выйдете через обучение к чему-то духовному, каким-то знаниям, познаниям истинным, и уже сами начнете обучать, вы выйдете в аркан мир внутреннего самоудовлетворения, гармонии, полноты себя. И вот когда вы будете уже в этом положении, в аркане мир, вы встретите новую любовь. Чистую, искреннюю. У вас будет эмоциональная привязка к этому человеку. Не по аркану дьявол, не по аркану искушению, а чистая, искренняя. У вас будет шанс для этого. Ну вот так вот, двоечки. Если вам понравилось, ставьте лайк, оставляйте комментарий. Если вы еще не подписаны, подписывайтесь на мой канал. Я буду рада видеть вас, если так можно сказать, на моих других раскладах новых. А мы будем переходить к троечкам. Троечки, я вас приветствую. Напоминаю, что тема сегодняшнего расклада — это старинный русский расклад. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что судьбу решает. И для начала мы будем искать ваш сигнификатор. Это императрица в данной колоде. Начнем. Наша императрица по третьему варианту сегодня скрывается от нас, убегает. Мы же все равно найдем, правда? Ну вот, она вышла. Так. Ой, ну нашей императрицы император разбил сердце. Отвернулись друг от друга. Для кого-то проиграется, либо это очень крепкий союз, отношения,
стабильные какие-то отношения. Для многих проиграется, что это муж и вы жена. Разбил вам сердце. Так, куда он отвернулся? Ну, что-то отвернулся куда-то. Угу. Отвернулся в отшельники, в аркан подвешенного. У вас подвешенная ситуация с этим человеком на сегодняшний день. Вы не знаете, что будет дальше, как будут развиваться события, что повлияет на эти события. Вы отвернуты в 8 кубков. В этой колоде это, я бы сказала, карта баланса больше. Отвернуты от тройки мечей, от разбитого в сердце в сторону баланса, в сторону какой-то гармонии. Вы нацелены на то, что вы хотите себя сбалансировать, сгармонизировать. И по королеве жезлов, то есть через какое-то творчество, через какую-то деятельность найти свой внутренний покой, скажем так. Оставляем по 2 карты. Так. Что стучит? Что гремит? Что на пороге стоит, что удивит? Что дверь открывает, что помогает? Что судьбу решает, всю мазь перекрывает? Итак, что стучит, это то, что происходит в данный момент в вашей жизни, в недавнем прошлом или в самом ближайшем будущем. Но вы в аркане Луне, вы запутались. Ситуация, которая сейчас происходит в вашей жизни, на самом деле дана свыше. Эти препятствия, ситуация для того, чтобы вы возродились, как-то встрепенулись. Вы думаете на том, чтобы возродить данные отношения с императором, который выпал при сигнификации. И вы вкладываетесь в это. Вы стараетесь над этим работать, несмотря на то, что вы запутались, вам непонятно, к чему оно все идет. Но вы хотите однозначно возрождения и примирения. Давайте будем уточнять. Что вам дает аркан Луна? Но кто-то подумывает на самом деле о разводе. Аркан Луна заводит вас к тому, что у вас появляется импульс, и вы хотите, либо вы уже начали движение в сторону правосудия, в сторону Фемиды. Аркан еще 7 мечей. Это аркан, как бы, либо вы делаете это ну, втихую, да, не оглашаете это, допустим, своему императору, своему мужу. Либо вы еще раздумываете, потому что в этой колоде карта означает медитацию, поиск новых решений. То есть вы готовы, вы нацелены, у вас есть уже импульс, для кого-то вы уже двигаетесь, но вы еще все-таки раздумываете, стоит или не стоит это делать. Вы хотите справедливости по аркану Луна. Справедливости для себя в первую очередь. Аркан страшный суд возрождения.
Но однозначно вы уже приняли решение того, что да, вы связаны были с этим человеком какой-то период времени долгий. Но вы уже приняли решение к тому, что нужно развиваться и двигаться в сторону башни. То есть либо это примирение, но с выходом на новый уровень развития уже новых отношений, уже жить будем иначе, не так, как мы жили. Возможно, без обмана, без лжи, без предательства, как-то уже по-другому. Либо это решение все-таки в сторону полного разрыва, и вы уже сделали определенные действия для этого. Да, как сказать, обратно пути нет. Восьмерка жезлов еще хочу раскрыть. Ну, вы выбираетесь из вот этой вот тьмы в сторону света. Рыцарь мечей говорит о принятии решения. Ну, для кого-то стремительное решение, для кого-то хорошо обдуманное, но уже четкое принятое решение выходить из этой тьмы, непонимания, то, что у вас было в прошлом. И вы работаете над этим. Хорошо. Смотрим дальше. Что гремит? То, что вы не видите сейчас, то, что будет происходить в отдаленном будущем. В отдаленном будущем однозначно перемены. Для кого-то переезд, для кого-то уход, перемещение в сторону аркана Солнца, в сторону радости, энергии, в сторону ясности однозначно из пустой карты, из непонимания, из ничего. То, что вам сейчас кажется, что вы в неопределенности какой-то, не знаете пути решения, вы найдете их, вы уже будете двигаться в отдаленном будущем. И вы будете знать, к чему вы двигаетесь. Перед вами аркан Солнца. У вас будет определено, у вас будет ясность и понимание того, к чему вы двигаетесь. Что для вас эта пустота? Но вы в этой пустоте, в которой сейчас находитесь, вы как одинока, вы одиночка. Даже если вы в семье, в паре, и рядом с вами тот человек, про которого шла речь ранее, вы все равно чувствуете, как вы одиноки. У вас теплится какая-то надежда на будущее. Не все потеряно, есть еще шанс. Но она настолько маленькая и мизерна. И в этом аркане отшельника вы на самом деле приобретаете более глубокие знания и понимание того, что для вас эти отношения, в которых вы пребываете, да, что на самом деле это пустота какая-то. Что для вас будет аркан Солнца? Понимание того, что вы королева Пентаклей, что вы ценная женщина, что вы неожиданно для себя поймете, что нужно подстраиваться в ту ситуацию, в которой вы оказались. Нужно какую-то изобретательность иметь, находить новые пути решения, планировать что-то для себя. Потому что вы королева Пентаклей, вы ценная женщина, вы самодостаточная. И вы для себя самое главное. Вы должны в первую очередь думать про себя. По шестерке мечей ваше движение будет направлено для кого-то в сторону зарабатывания денег, в сторону самоудовлетворения в своей самореализации, в своем творчестве, в своем работе. Для кого-то в быту, в материнстве это может быть все что угодно. Туз кубков. Вы почувствуете шанс, что вы можете изменить что-то, изменить свою жизнь к лучшему. Для вас придет это осознание, вы увидите. Давайте двигаться дальше. Что на пороге стоит, что удивит?
Хочу дополнить, чтобы более точнее сказать. Аркан влюбленные. Тройка пентаклей. Что удивит? В ожидании вот чего-то, либо решения суда, либо в ожидании того, какое решение вы сами хотите принять, или как ситуация может развернуться, да, в сторону как бы, ну, разрушения отношений тут однозначно башня и отшельник. И я хочу сказать, что это кармическая ситуация в вашем случае, 100%. То есть расход с этим человеком так должно было быть. Так должно было быть для того, чтобы вы изменились, приняли какие-то уроки и двинулись дальше. В ожидании этого вы поймете, что выбор, сделанный вами в сторону башни, является на самом деле правильный. Потому что он дает вам понимание того, что даст вам понимание того, что на самом деле эти отношения уже закончили. Посмотрите, все мечи, эти отношения приносили вам боль. Боль, разочарование, ограничение, непонимание. И в этих мечах вы увидите новые пути для себя. Вы это поймете и осознаете. Это придет как-то... Вы сами тому удивитесь. Что вам даст шестерка пентаклей? Шестерка пентаклей даст вам понимание того, что на самом деле вы ожидаете совсем другого человека в своей жизни. Короля пентаклей. Человека, о котором вы, в принципе, мечтали. Это может быть не обязательно человек, который уже существует в вашей жизни, но человек, которого вы рисовали, ну, в своей голове, мужчина, образ, какой должен быть для вас, для жизни, ваши мечты и надежды. Вы поймете, какой мужчина должен быть возле вас. Это будет для вас как неожиданно, как-то какое-то озарение. Вы знаете, это очень хорошо, когда на самом деле в суете своей жизни, проблем и разочарований мы приходим, самое главное, к пониманию. Когда мы понимаем и осознаем, мы можем двигаться дальше. И только так. Мы не можем перепрыгивать момент понимания, сознания. Нам обязательно нужно это пройти. Так, что дальше? Что дверь открывает, что помогает. Фигурирует король мечей. И что помогает? Вам помогает какой-то мужчина. Давайте спросим. Пятерка кубков — это разочарования, которые тянутся с прошлого. Это еще не отношения, которые мы до конца не отпустили в себе. Раскроем их. Да, ну тут аркан смерть, тут все закончилось. Смерть и король пентаклей. Окончание, да, ну то есть движение, которое в стабильность, в лучшее, оно уже закончилось, и оно еще тянется. Четверка пентаклей. Та стабильность, которая была у вас с императором и король мечей, рыцарь мечей, то есть серьезный какой-то конфликт в отношении стабильности. Для кого-то проиграется конфликт в отношении имущества. Возможно, это раздел имущества. То, что с прошлого, да. Вам помогает мужчина, король мечей. Какая помощь придет от этого человека? Десятка кубков. Шестерка кубков. Ну, во-первых, это мужчина, которого вы уже знаете, он присутствовал в вашей жизни. Потому что карта прошлого, это может быть, не знаю, друг, коллега, просто человек, которого вы знаете,
из прошлого. Он поможет вам собрать какую-то информацию, оформить какие-то документы и двинуться по колеснице вперед, не оглядываясь назад. Он вас наполнит, сбалансирует, возможно, придаст веру определенную, уверенность в себе, в том, что вы делаете. Очень как-то меня склоняет к тому, что, ну, это мужчина может быть как адвокат, например, либо судья. Вот так, вот как-то так. Наполнит вас уверенностью в том, что, ну, вы делаете, в принципе, правильно в своей жизни. Нужно не бояться потерять вот эту стабильность с императором, которая у вас была. Так. И последний вопрос. Что судьбу решает, всю масть перекрывает. И тут у нас шанс. Шанс, и вы королева жезлов. Красивая, яркая, эксцентричная, творческая, привлекательная, сексуальная личность. И шанс для вас с рыцарем жезлов. С человеком, возможно, иностранцем, другой национальности, другого вероисповедания. Ну, как-то так идет. Несмотря на то, что вы оба огненной энергии, как-то мне это все-таки карта показывает, что это кто-то из дальних стран, дальних краев. У вас будет шанс на построение новых отношений. Как минимум на общение. Давайте посмотрим, на что. Хочу спросить сначала, чем будет наполнена вот эта вот королева жезлов, вы? Чем будет наполнена? Ограничениями, решением. Вы решите закрыть свои ограничения, да, возможно, вы уже пока решали вот эти дела со своим императором, определенно закрылись от общения с другими людьми. Но вы решите, что уже все, хватит. Примите решение, к вам придет импульс. И паж кубков, готовность к новой любви, к новым отношениям. Рыцарь жезлов. Какой он, что он принесет, что даст, для чего он. Ну, как-то он, знаете, он как-то прям стремительно ворвется в вашу жизнь. Как-то резко. Для кого-то, возможно, через какое-то активное общение, а для кого-то через конфликт. Но для того, чтобы сделать вас стабильной женщиной в своей жизни. Для чего придет? Чтобы вы стали королевой Пентаклей, а он возле вас король жезлов. Он обуяет вас своей страстью, своей энергетикой. Даст вам понимание того, что он может взять за вас ответственность. Ну, вот с таким вот посылом придет. Хорошо, вот этот шанс. Понятно, что шанс на отношения. Что еще более конкретно? На что это будет шанс? На 10 кубков. На трансформацию. Эти отношения вам даны для 10 кубков. Для полной гармонии, полного взаимопонимания для кого-то и для семьи. К этим отношениям вы придете через очень сложные арканы. Смерть, повешенный и башня. Это на самом деле очень сложные трансформационные арканы, с которыми вы пройдете свои кармические уроки. И поэтому я хочу сказать, что все сейчас, что происходит в вашей жизни, вот этот сложный период, который вы переживаете, его нужно было пройти. Этот период вам послан не просто так. Поэтому, девчонки мои, трансформируйтесь и ожидайте своего шанса. И не пропустите его, потому что он вам дан для хороших отношений, для стабильных отношений, для кого-то, для семьи. Ну что ж, троечки, это был ваш вариант. Я надеюсь, что вам понравился расклад. Оставляйте свои комментарии, или резонирует, или не резонирует. Ставьте лайки. Кто еще не подписался, подписывайтесь на мой канал. Я вам буду благодарна и признательна. Всем пока!